Hello, my friend. В общем, что? Вот мой сварочный аппарат. Покажу вам шедевр, который я сварил. Вот такую вот тележечку, друзья мои. Купил металл. Этот купил новый профиль. Пластину взял на металлоприемке. Плюс, соответственно, в магазине. Это будет у меня тачанка для перевозки стиральных машин. Наклонил, пристегнул ремешком и покатил. Вот такая вот получилась тележечка. Только покрасил, еще не особо подсохло. Заказал 2 стяжечки. Помните старую передачу? А вам слабо? Всех обнял, друзья.